Отель «Бристоль» расположен в доме 114 по Рю Фабур де Сент-Оноре. Если пойти по этой улице чуть дальше, вы встретите все самые модные бутики. Я думаю, что этот отель – одно из лучших мест в Париже для того, чтобы приехать сюда и насладиться историческими памятниками и, конечно же, шопингом. Гостеприимные двери отеля «Бристоль» распахнуты круглые сутки. И каждую минуту большое количество персонала способно сделать все, чтобы вы чувствовали себя уютно, как дома. В отеле «Бристоль» 188 номеров, включая 92 уютных сьюта. В отеле «Бристоль», кроме старых традиций, есть еще и новые. Например, недавно здесь завели кота. Зовут его Фараон. Он лежит в холле на полу или на кресле, дреплет и создает уют. В отеле делают все для того, чтобы создать семейную, уютную атмосферу. Например, здесь всегда прекрасные живые цветы, очень хороший флорист, такой жизнерадостный, улыбчивый дядечка, который все время приходит. Вам нравятся мои букеты? Конечно, нравится. Как может не нравиться такая красота? Рассказать о традициях гостеприимства отеля «Бристоль» мы попросили генерального менеджера, месье Люка Луэза. What makes the Bristol quite special, actually, it's really the last European palace in Paris. Every piece of art that you can see, everything is an original. Everything is museum quality. So all the piece of art, all the print in the guest rooms. Every guest room is different. Every material is French. And the most exclusive material you can have. So the fact that it's only been owned by two European families in over a 90 years period give it a very strong soul, a very strong authenticity. As you can see in the restaurant, 90% of our clientele is French in the restaurant. We don't. So as a foreign guest, step into the Bristol, you really feel like stepping into Paris. Great location, right in the middle of Paris, next to the Élysée Palace, next to the Champs-Élysées, le Louvre, and great shopping. Раскройте, пожалуйста, секрет, как вам удалось сохранить такую изысканную атмосферу Бристоля. The refinement of a hotel, it's what? It's a physical plant. It's a way we do the decoration in a guest room, in the public areas. It is a clientele, the sophistication of the clientele, and that we're doing very well. And the discretion of the employees. And I think nothing can replace employees that have been doing that for many, many years. I've been doing it for 35 years. Many of our employees have been doing it for, I would say, an average of 15 to 20 years. So as this is your lifestyle, this is your place of work, I think you ideally develop a certain understanding of your client. Мы находимся в самом большом номере отеля «Бристоль». Его площадь 320 квадратных метров, и он оформлен в очень парижском стиле. В этом номере есть просторная столовая и гостиная, объединенные в единое пространство и способные принять огромное количество гостей. Так что здесь можно устраивать свои собственные вечеринки. В этом сьюте можно забронировать от 1 до 3 спален в зависимости от того, насколько велика ваша семья. Окна этого сьюта выходят в прекрасный тихий внутренний сад.
Месье Ле Кальвес, несколько слов о вашем прекрасном саде. The garden is really what makes us very special. There is no other places in Paris where you have such a green. Also, if you look at the facade, which have all been redone last year, and we've just completed our renovation. You will see geranium on all the windows. So it's a lot of colors. We have birds, and those beautiful trees will be full of flowers as well, just in a couple of week times. And the beautiful thing is that as of April, from April to October, people can eat outside, have coffee, eat outside. They can eat here in this area, or just outside Epicure, where they can have 3-star food on the outside. That's quite unique in Paris. В отеле «Бристоль» есть роскошное спа Haute Couture, и сейчас мы направляемся туда. Бонжур, Изабель. Bonjour, bienvenue. Попадая в это спа, равных которому нет во французской столице, вы погружаетесь в атмосферу изысканной роскоши. Это совместный проект «Бристоля» и «Ла Прери». Альянс отеля «Бристоль» и швейцарского бренда «Ла Прери» обусловлен тем, что оба разделяют философию стремления к совершенству. В спа-меню отеля «Бристоль» представлено около сотни самых разнообразных процедур, начиная от комплексного ухода за телом. Также здесь представлена самая широкая линейка средств «Ла Прери», которые можно купить и забрать с собой. В спа всего 8 кабинетов, окна некоторых из них выходят в роскошный внутренний сад. Из всего разнообразия спа-меню сегодня я решила выбрать скраб для тела с солью, сахаром, лепестками роз и иланг-илангом. Это то, что нужно девушкам для восстановления во время шопинга и прогулок по прекрасному Парижу. Еще одна гордость отеля «Бристоль» – ресторан «Эпикур», у которого 3 звезды Мишлен. Столики здесь, которых всего 15, нужно бронировать заранее. Если речь идет о буднем дне, то за 4-5 дней. А если вы хотите поужинать здесь в уикенд, то за 2-3 недели нужно бронировать столик. Мы в святая святых на кухне ресторана «Эпикур» отеля «Бристоль». И шеф-повар Эрик Фришон, у которого 3 звезды Мишлен, сейчас расскажет нам, как он готовит свое фирменное блюдо. Oui, bonjour. Donc là, je vais vous faire une recette qui est une crème yuzu avec une langoustine qui est juste ready, donc à peine cuite, goût céleri et caviar. Donc voilà, une assiette donc 3 étoiles qui est servie au restaurant Épicure. Notre langoustine ready, au caviar, goût céleri et yuzu. D'allier la tradition avec la modernité. C'est un petit peu, pour vous donner une image, dans la haute couture, on a des mannequins, il y a des créateurs qui sont là pour les habiller, pour les rendre encore plus belles. Mais nous, on a des produits en cuisine où on essaie justement de faire ressortir justement ce produit pour le rendre encore plus beau et encore meilleur. C'est ça vraiment mon esprit de cuisine qui est donc dans le raffinement, l'élégance, qui est une cuisine très très équilibrée. Et mais sans perdre de vue quand même la tradition française. Ça, c'est important. Je pense que c'est une vraie signature dans sa cuisine.
c'est une cuisine où on va voir une photo dans un magazine, on sait que c'est Éric Fréchon qui a conçu ce plat. Ça, c'est important. Le rang des... Enfin, on est quand même aujourd'hui, je ne sais pas, 24 ou 25 3 étoiles aujourd'hui en France, c'est-à-dire qu'on est quand même élevé au niveau où on dit on est dans les meilleures tables françaises. Et moi, je pense que ma vraie signature dans la cuisine aujourd'hui, c'est la mise en valeur du produit. Ça, c'est important. Vous voyez, par exemple, dans ce plat qui est 3 étoiles, on a des très très grosses langoustines qui sont triées sur le volet, où c'est la 3 pièces au kilo. C'est que au Bristol qu'on va arriver à trouver ce genre de produit. Après, on allie la modernité justement avec où on y amène une petite touche japonaise avec du yuzu, mais qui est avec un goût céleri, donc très français, et on l'anoblit avec le caviar. Donc raffinement, originalité, design, parce qu'on mange par l'œil d'abord. Кроме ресторана с 3 звездами Мишлен, в отеле есть прекрасные бразери. Ресторанчик открытый на ланч и ужин каждый день с 12 до 2:30 и с 7 до 10 часов вечера. Вчера я здесь ужинала рядом с сэром Полом Маккартни. Отелю «Бристоль» 250 лет, и за все это время он ни разу не закрывался на полную реконструкцию. 550 человек персонала ежедневно заботятся о том, чтобы здесь сохранялась комфортная историческая атмосфера в сочетании с современным удобством.